Клипса, нужно внимательно смотреть из комнаты. Думаешь, что маньяк все еще здесь прячется? Нет, но я уверена, что он оставил здесь свою метку. Точно, ведь в прошлый раз он оставил нам послание. Как там было? Я черный принц, мира культура. Я несу вам хаос и смерть. Да, классно придумала. Так и оставим. Черный принц. Здравствуйте. Вы кто такие? Нафига так пугать? Извините, у вас дверь была открыта. Мы хотели позвонить, но звонок не работает. Клипса, я тебя предупреждала, что пропалку закоротит. Ну, в квартире-то свет есть? Значит, это не я. Ну, конечно. Девчонки, а Катя здесь живет? Это ее сеструха. Она сейчас в школе. А во что вы играете? Дом с порталом в другое измерение. Стоп! Клипса, а ты уверена, что они не через портал пришли? Очень может быть. А пожалуйста, звонок и дверь! Они соврали! Ничего мы не брали! Ничего мы не брали, сами посмотрите! Это скорее всего духи волшебного леса. Да, мы духи, и мы уже уходим. Вы слишком сильны для нас. Класс! И куда мы пойдем? В измерение черный будет. Он здесь недалеко. Ладно, раз Кати все равно нет, пока погуляем. Пока, девочки. Пока! Прикольные! Ага. А пойдем на них шарик сюда скинем. Пойдем. Так, черный будет. А в какую сторону идти? Берегись! Вечеринка начинается с обливашек. Ага. Так, спокойно, не спеши, Ахмедов. Я Амар. Диас Амаров. Конечно, ты Диас. Ахмедов. Да почему я Ахмедов? Ты что, Садриддина Ахмедова не знаешь? Я же только сегодня пришел в ваш класс. Еще не со всеми успел познакомиться. Айняк. Погоди, а ты вообще откуда к нам свалился? Из Оренбурга. Это где? Ты из России, что ли? Ага, папу сюда вызвали налаживать производство. Так, кто такой Ахмедов? Наш новый казахстанский чемпион по боксу. Его все знают. Пойду зеленку поищу на кухне. Я бокс не люблю. Ну, а дерешься неплохо. У нас по-другому нельзя, нужно уметь за себя постоять. А мы с Катькой тоже дрались однажды. А с кем дрались? Друг с другом. А потом стали подругами. Мы? Смешно, мы с ней злейшие враги. А что вы с ней делали на школьном поле? Снова выясняли отношения. И из-за чего? Теперь уже не важно. Ладно, спасибо еще, что спас нас. Я пойду. Не за что. Извини, забыл имя. Лейла. Лейла. Что, так трудно запомнить наши имена? Ага, непривычно. Эй, вы кто такие? Привет, я Диас. Мы друзья Кати. Только что ты говорила совсем другое. Ты здесь живешь? Я не должна говорить с незнакомцами. Назвать свое имя и говорить, где я живу. Понятно? Молодец, так и нужно всегда делать. Вы оба очень подозрительные! Клипса, вызывай полицию! Грабители! Вы не грабители! Золотко! Прекрати сейчас же! Быстро к себе в комнату! Скажи Алину, чтобы никуда не звонила! Поговори мне тут. Катя, я есть хочу. Ну, Клипса, отбой! Это свои! К сожалению. Привет, Катя. А я никуда не звонила. привет, Айлин. Задери штанину. Это твоя сестренка? Нет, конечно. Это дочка куклы Чаки. Сейчас потерпи. Сумочоки. Собак. Точно, ошибаетесь, девочки. Он сегодня один вырубил 3 хулиганов. Они пристали к нам с Катей за школой. Да ладно!
квартиру теперь метро пустили. Родители все еще в горах, да? Они вечером приедут. Катя, а буфет на нашей станции метро работает? Я есть хочу. Сейчас буфетчица за медсестру. Она там есть не Еще царапины. Ахмедов. Я Диа Самаров, я не хочу быть Ахмедовым. А я Ярослава. Но Катька зовет меня Яркой. О, привет, Лейла. А ты откуда здесь? Вы же с Катюхой друг друга вроде бы не переносите. Друг друга нет, а вот его пришлось переносить со школьного поля. Ага, как две фронтовых медсестры с носилками. Может, на меня кто-то обратит внимание? А почему не в школьный медпункт? Он сам не захотел. Если в школьный медпункт, то сразу доложи директору. А мне папа сказал, без драк. Он первый день в школе. А почему без школьной формы? Папа не успел купить. А он ничего так. Симпатяшка. Не был бы симпатяшка, его бы сюда не приперли. Золотко, красота не самое главное в жизни. Конечно же нет, главное это еда. И моя сестра этого не понимает. Яркая, покорми детей. Там в холодильнике должно было кто-то остаться. Учись. Ну, пойдемте. Мини-ураганчики. Господи, в этом доме еду надо выбивать силой или хитростью. Ладно, я пойду. А, Лейла, я бы хотела с тобой поговорить. Ахмедов, ты не против, если мы тебя тут одного оставим? Да нет, не против. Даже счастлив буду. Сдавали меня со своим Ахметовым. Привет! Здрасте. А где Катя и Злата? Катя там, а Злата там. А ты кто? Я Диас Ой, то есть я Диас Самаров. А почему у тебя майка порвана? И нога в зеленке. Ты что, дрался? Я упал. Ага. Упал. Рассказывай. Да ничего, заживет. До свадьбы? Да не, еще далеко. Так ты чей будешь? А вы кто, чтобы меня допрашивать? Вы пришли к Кате? Да, но мы ее даже никогда и не видели. Поправочка. Видите, нам скинули ее фото вместе с адресом. Тебе разве не скидывали? Нет. Зачем? А, ты уже был здесь. Нет, сегодня первый раз. А как ты доехал? Меня довели. Понятно, до сих пор за ручки вот. А мы вот сами доехали на метро. Молодцы, я рад за вас. Мы сегодня будем чилить у Кати. Фиска. Фу, а ругаться-то зачем? Ты из аула, что ли? Писка, это типа пати. Типа пати у Кати. Ты же тоже пришел на пати, да? Пати да, то есть Кати нет, вернее типа нет. Ты что-то в показаниях путаешься. По-моему, он вообще левый челик. Да что вы до меня докопались? Мы еще копать не начали. Ты чей сын? Чей надо? Ладно, разберемся. А ты кто? Здрасте, я Нина Каримова, дочка менеджера по связям с общественностью. Понял, как отвечать надо. Я Лена, но все зовут меня Йол. Я Айза. Ты одна? Одна, и я ненадолго. Бабушка заберет меня в 9. Понятно. Катя, ты здесь? Сейчас! Как же весело сейчас будет. Это же пати. Пати Катя. Здрасте. Ногти покрасьте. Где Катя? Ну я Катя. А вы кто? Гости, тебе что? Твой папа разве не звонил? Нет? Да, на, пример пока. Прямо здесь? Нет, там в комнате. Пойдем помогу. Хромоножка. Катя! Это что? Первые посетители метро? Какое метро? Я Ёлка, это Айза, это Амина. Мы пришли на пати, скоро приедут еще другие. Другие? Ты телефон свой, говорю, проверь. Он разрядился. Начинается. Эй, девочки, можно повежливее и не так нагло? А что папа должен был мне сказать? Все лежать! Это ограбление! Кто не назвал, тот спрятался! Живо! Это что
за детсад? Вам же сказали, ограбление нет. Оживление лежит, карточки тоже пойдут гонить. Быстрее. Желательно наличные. Это что уже? Ой, вечеринка началась. В этом доме вечеринки не заканчиваются. Никогда! Гоните деньги, жвачки, конфеты. Маски тоже сойдут. Так, стоп! А ты кастрюльку после супа помыла? Какой суп? А что? Был еще и суп? Тот, что был в этой кастрюльке. И чего? Никакого супа там не было. Я последнюю котлетку подогрела. В смысле последнего? У тебя что, дома пустой холодильник? И какого мы сюда ехали с другого края города? Это еще кто такие? Сама не разобралась еще. Видимо, тоже голодающие. Обойдутся! Нам самим не хватает. Вы вообще кто такие, чтоб считать нашу еду? Вас на первом этаже уже слышно. Я могу все объяснить. Я буду благодарна, если вы все сядете. Я не привыкла так говорить. Здесь все, в той комнате еще один. Но он, кажется, не наш. А может, мы не будем в чужом доме делить на наших и не на наших? Мы с Ёлкой его спрашивали, он ничего не знает. Не знает о чем. Я еще раз прошу всех сесть и выслушать меня. Мне нужно ваше внимание. Что случилось, Златка? Да я откуда знаю? Ой, не нравится мне это. Тише, девочки. Просто мне легче будет, если вы все будете сидеть, а не толпиться здесь кучкой. Да сядьте вы уже! Всем привет! Смотри, это те самые. Ага. Привет. Я Кристина, дочь босса ваших родителей. Присаживайтесь скорее. Зря я ела, меня уже тошнит. Половинки котлетки. Дюймовочка. Тише, девочки. Новенькие, садитесь там, прямо на комод. Сейчас мы все познакомимся, и я все объясню. А может, вы дверью ошиблись, и знакомиться уже не нужно. Да дайте вы человеку договорить! Спасибо. Кстати, как тебя зовут? Я Ёлка, а это Альфа, наши родители из отдела бухгалтерии. Вот. Мы с Ёлкой давно дружим и живем в одном Я доме. все поняла. Достаточно. А я Кристина, дочь босса ваших родителей. Пипец. С ними что-то случилось, да? Из чего ты так решила? Да ты посмотри на ее вид. С таким лицом только плохие новости сообщают. Плохие новости? Прекрасный вид. С чего ты это взяла? Тихо! Успокойтесь. Новости хорошие, а вид у меня нормальный. Просто я серьезная, а не как некоторые. А кто из вас Катя? Я? Тебе твой папа разве не звонил? У нее телефон разрядился. Вот не забрали бы у меня мобильный, папа мне бы дозвонился. Не суди, золотко, тебе никогда не могли дозвониться, поэтому забрали телефон. Ну, конечно. В 10-й раз спрашиваю, что случилось? Кристина, хочешь, я все объясню? Я сама. Мой папа босс ваших родителей. И ваши родители сегодня не вернутся домой. Не вернутся? Потому что застряли в горах. Их завалило лавиной. Нам не Успокойтесь. Все нормально. В горах сель была. Мост через реку накрылся, и машины не могут проехать. Они все живы и здоровы. Но выберут только завтра к вечеру. А связь, кстати, в горах плохая. А после сели вообще никакая. А что они вообще в горах делали? Они на Team Spirit поехали. Это когда все спиртной пьют? Team Spirit – это мероприятие такое. Поднятие командного духа, малявка. Сама ты малявка! Поверь, твой и мой папа предложили, чтобы все дети, кого не с кем оставить, сегодня у тебя переночевали и вечеринку закатили. А почему не у тебя? Твой же папа босс. И что? Значит, у тебя и места больше. Конечно. У нас дом большой, но туда не все доедут. И сейчас там немного неуютно. В смысле неуютно? Там ремонт идет. И сколько человек сюда приедут? Как они тут
поместятся. А уже все приехали. А нас 6, тем более Амина на ночь не остается. Да, я, к сожалению, уеду в 9, но я бы очень хотела спать. Какие у тебя родители? Какие? Щедрые. Кстати, этот не наш. Он все уйдет, надеюсь? Точно, меньше народу, больше кислорода. Вы про меня? Спокойно, Ахмедов. Так, пифточка, или как там тебя? Да пофиг! Это наш дом, мой и Златы. И никто не имеет права выгонять наших друзей. Понятно? Ахмедов наш друг, а вас мы даже не знаем. Мы ничего не имеем против ваших друзей. Тем более они не останутся здесь на ночь. У них свои дома есть. У тебя тоже. И поверь, если бы твои родители сами не предложили собраться у тебя, мы бы все и не приехали. Тем более, что здесь еды нет. Да, правда. Она сама сказала, что холодильник пустой. А я и не голодная, я и дома смогу поесть. Катя, у меня немного денег есть, я могу одолжить. И у меня немного. Не нужна нам ваша мелочь. Мне папа скинул деньги на карточку. На них мы сможем купить пиццу, роллы, а еще напитки. Правда, на всю толпу у меня точно не хватит. О, уже поздно. Пап будет волноваться. Катя, спасибо большое. Я футболку, шорты постираю, отглажу и верну. Ты не хочешь остаться? Мне тоже уже давно пора. И мне еще истории учить. Правильно, уроки это важно. Учитесь, ребята, в жизни пригодится. Не обижайся, золотко. А мне тоже пора идти. Ой, да хватит уже! Что мы не можем поделиться со своими друзьями пиццей? Да, конечно. Ну куда вы не пойдете? Оставайтесь, пожалуйста. Когда мы еще сможем устроить пати? Пати-кати! Могу купить напитки, чего-нибудь сладенького. Тогда на пиццу больше останется. Я с вами, Кристина, а вы пока заказываете пиццу и роллы. Я могу состоять сейчас с пожеланиями по заказу. Да, правда, не нужно, спасибо. мы не капризные. О, Дяса, ты, наверное, останься. Тебе с твоей ногой. Ага, еще чего. А кто тяжелый пакет с магнума тащить будет? Вперед! На захват магнума! Вперед! На захват магнума! Пока этот цирк с клоунами отъехал, давайте как цивилизованные люди познакомимся. Я Кристина, дочь босса ваших родителей. Кристина, а обязательно постоянно об этом напоминать? Конечно! Мой папа босс, понятно? И если вы не будете меня слушать, я расскажу все папе, и он... Ну говори, что? Расстрелять наших родителей? Расстреляет? Мы что, в третьем мире живем? Просто-навсего уволят. Нифига себе! Просто! Моей маме нельзя терять работу. Ну как бы и моим родителям тоже. Ну вот давайте слушать Кристину. Вот именно, что вы все на одну Кристину набросились. Спасибо, девочки. Ну, имена у вас есть? А, я Ёлка. Я Айза. Я знаю. А остальные? Я Камила. Доминиха. Амина. Приятно познакомиться. Итак, папа мне скинул деньги на карточку. На них мы сможем купить пиццу и роллы. За напитками уже ушли. Правда, он скинул только для тех детей, чьи родители у него работают. Так что... Ну правильно, они сами сказали, что своей пиццей будут делиться с Ахмедовым и остальными. А мы будем есть свою. Думаю, это справедливо. А он кто? Правда, младший брат Ахмедова? Мой папа очень уважает его. Не знаю, я сама не поняла, кто он такой. Так, давайте спокойно обдумаем, что заказать. Ну, кто что любит.
Ну, я люблю Маргариту и Филадельфию. Я тоже. А еще сладкие булочки. Катя сказала, что сладкое они тоже возьмут. Я хочу пепперони и унаги-маги. Мне как-то все равно. Ну, мне тоже. Отлично. Большинство за пепперони и Филадельфию. Я тоже их люблю. Их и закажем. А унаги-маги? Маргарита. Девочки, давайте не будем единоличничать. Кто-нибудь уже ответьте, а? Раздражает этот звук. Это не у нас. Это не наши телефоны. Наверное, Катя. Вот, стоит на зарядке. Какой допотопный телефон. Даже я не знаю, как таким пользоваться. Там написано, кто звонит? Ага. Вау, ужас. Камила, ты что, читать не умеешь? Здесь плохо видно. Мне ответить? Да и я поговорю. Как зовут эта Катя? Без понятия. Я что должна знать? Имена каких-то работников? Алло, здравствуйте, это папа Кати? Нет, это не Ярослава, это Айза. Да, вы знаете моих родителей? Что? Вся ваша компания, что? Это не его компания, а моего папы! Катя ушла с ребятами за напитками. Что? Ой, вас совсем плохо слышно. Алло, алло. Отключился. А что он сказал, а? Он, оказывается, знает меня, представляешь? Нифига себе. Все, я заказала, привезут через час. Ну, во что будем играть на вечеринке? А еще мы вот взяли карнавальные маски с Айзой на всех. Как мило. Я предлагаю играть в мафию. Обожаю эту игру. А еще можно в пробные действия. В интернете много вопросиков с прикольчиками. Или в персонажа. Это как? Каждый пишет на листочке имя героя из фильма или мультфильма. Бумажки раздаются игрокам, которые не знают, что на них написано, и клеятся на лоб. Фу, я знаю, нудная игра такая. Ты просто в игры в телефоне много играешь. И что дальше? А потом задают вопросы, на которые можно ответить только да или нет. Если честно, то я ничего не поняла. Ну ладно, принимается. А что-нибудь еще есть? Угадай выдуманный фильм. Никогда не слышала. Как можно угадать? Выдуманный фильм? Это же бред какой-то. Очень даже весело. Для начала один человек выходит из комнаты, а другие придумывают название фильма. Еще надо что-то придумывать. Да, после этого зовут того, кто вышел. И он должен задавать вопросы игрокам так, чтобы они ответили интересно, при этом вставили одно слово из фильма в свой ответ. А есть что-то подвижное? Так, тихо. Мой папа звонит. Да, папочка. Да, все взяла в свои руки, как ты и сказал. А Катю, да, я отправила в Макдональдс за напитками. И пиццу заказала. Что? Почему не нужно? Ну, хорошо. Все нормально, папочка? Хорошо, я все сделаю. Ты папу хорошо слышала без помех? Ну, у него, наверное, супер-пупер-мега телефон. А, Кристин, есть новости? Так что с игрой про угадай фильм? Ну, например, все придумывали название фильма. Что-то по типу «То, что идет в Сахаре». А я спрашиваю, а есть что-нибудь подвижное? Да где тут двигаться? Места мало. Ну, можно на улицу выйти, если захотим. Я еду домой. Почему? В смысле? А что мы... А, пиццу я отменила. Как отменила? А что мы есть-то будем? Если вы все захотите, то вы сами все закажете. Все, мне такси скоро приедет. Чао. Что, Крис? Ничего себе, у меня деньги только на такси до дома остались. Мы с Айзой брали карнавальные маски на свои деньги, между прочим. Блин, знала, что так будет, не поехала бы сюда, пошли, елку. Маски заберите. Да ладно, не нужно. Хоть у вас, пусть у вас хоть какое-то веселье. Вот тебе и пати, Катя. Пока, девочки. Пока.
меня есть деньги, но на многое уж точно не хватит. И у меня на одну пиццу. Ребята вернутся с напитками, а у нас ничего. Интересно, зачем Кристи так поступила? Ей, наверное, папа что-то такое сказал, что она сразу взяла и уехала. А зачем заказ надо было отменять? Ну, не знаю, может, ему срочно деньги понадобились? Мама? Мама! Алло, ну наконец-то, как вы там? Уже почти в городе? Нифига себе! А как вы добрались? На чем? На вертолетах? Офигеть, а мне надо уже домой ехать, да? Нет? Как так? Это папа Кристины? И что теперь будет? Вся компания? А за что? Ладно, хорошо, я все поняла. Да, мам, я передам все ребятам. Пока, я тоже тебя сильно люблю. Все, всех уволили! Мамочки, как же теперь быть? Ребята, вы не поверите. Во что не поверил? Это просто бомба. Да что у вас за манера интриговать по полчаса? Говори уже! Во-первых, из-за опасности в горах наших родителей эвакуировали на вертолетах. Ух ты, я бы мечтала полетать на вертолетах. Да тише ты, дай договорить. А во-вторых, Наши родители заказали нам пиццу и суши, поэтому пати-кати продолжается. А что с нашими родителями? Что сделал папа Кристины? Наши родители поедут к вам на дачу с ночевкой. К нам? Угу. А мы здесь поместимся? Что-нибудь придумаем. А я ничего не поняла. а что тут понимать? У ваших родителей стресс, им надо расслабиться. Сель не каждый день бывает. Да при чем тут сель? У них стресс из-за потери работы. Моя мама часто говорит, что если бы не ее работа, мы не могли бы позволить себе многое. А вот и нет. Ребят, я сама не знала, что так бывает, но оказывается, вся эта компания принадлежит нашим родителям поровну. Что? А такое бывает? У моего папы то же самое. Вместе с друзьями создали компанию и работают там на равных. Они налетчики электронного оборудования. Ух ты, а они нам могут починить дверной звонок? Конечно. А у нас что? Звонок не работает. Да там так получилось, мы там играли, и там мы что-то делали, мы там... Что сделал папа Кристины? Мы не договорили. И кого тогда уволили? Его и уволили. Мама сказала, что он больше там не работает. А кто же его уволил? Они уволили, что тут непонятного? Теперь понятно. В кого дочка? Ну что, пати-кати продолжается? Да!